Всем привет, дорогие друзья! И сегодня мы записываем окружающий мир. Природа. Зона арктических пустынь. Арктические пустыни. 7 заданий. 4 и еще 3. Найди на карте зону арктических пустынь. Нажми на нее. Готово. Это степь. Значит, вот это. Это область высоты. Это тайга. Это тундра. Это смешанный лес. Это смешанный лес. Это степь. Это пустыня, полупустыня. Это лесостепь. Да, блин. Это лесотундра. Собери предложение и перетащи верные слова. Зона арктической пустыни расположена на островах Арктики. Зона арктических пустынь расположена на островах Арктики. На карте она чаще всего обозначается зеленой или серым или синим цветом. Неплохо. Серым. Серые. Серые острова. На карте она чаще всего обозначается серым цветом. Узнай о втором названии зоны арктической пустыни. Снеговильдо. Снеговильдо. Лёдоядный лёдоядной зоной. Нажми на кнопку. Арктическая пустыня. Потрясающе! Выбери, где солнце находится ниже всего. В России в зону арктической пустыни попадает самое маленькое количество солнечных лучей. Солнце здесь никогда не поднимается высоко над горизонтом. Здорово! Полярный день и полярная ночь. И как раз 3 задания. Узнай о полярной ночи. Нажми на календарь, чтобы оторвать листок. Январь,
февраль, январь, декабрь. А вы знаете, когда я родилась? Это 7 января. Зимой в ледяной зоне полярный день полярная ночь несколько подряд солнце совсем не показывается темно. Несколько месяцев подряд солнце совсем не показывает темнота. Дуют сильные ветры, часто бушует пурга. Температура может достигать 60 градусов мороза. Офигеть! Узнай о полярной ночи. Нажми на календарь, чтобы оторвать листок. 12:00. Дальше. Пада-бум. Узнай о полярном дне. Нажми на календарь, чтобы оторвать листок. Май, июль, июнь, июль. 20:00. Прошло 3 месяца. Летом в ледяной зоне оставляется темно. Несколько месяцев круглый. Полярный день несколько месяцев, круглые сутки, полярная ночь, темно. Круглые сутки темно, светло. Полярный день и светло. ПС. Короче, все понятно, да? Собери предложение. Полярный день, полярная ночь. Блин, я же забыла. Ладно, полярный день, светлая ночь, день, светло. День цветов, Алис, ты что делаешь? Давай записываться же. Алис, я потом 2 часа загружаю все это. Доделывай. Полярные сияния — это небесные свечения удивительной красоты. Оно появляется очень внезапно и также внезапно исчезает. Полярные сияния внезапно со вспышками на солнце. Потрясающе! Молодец, ты прошла карточку.
Ну что ж, дорогие друзья, всем пока. И вы были на Алисином канале. Пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь и не забудьте про колокольчик. До новых встреч!